Итак, всем привет, мои дорогие зрители подписчики, с вами я, Гарфилд, и сегодня у нас на обзоре мод. Э, вот такой вот мод. Э, называется он э, Chevrolet S10 Laser, 1950 год. Автором является Ленин. Э, э, сейчас я точно почитаю, сейчас, секундочку. Ленин. Э, ну, LineX. А, так. И теперь а, заведем мотор. Сейчас я нахожусь вот в этой машине. У нас вид с крыши. А, так. Ну и заведем мотор. Звуки от стандартного уазика. Да, от стандартного лазика. А, так, и посмотрим от DDM. Есть точки зацепа э, на крыше, что очень важно. Э, ну, чтобы переворачивать было дальше. Так, и начнем. У нас есть шноркель, который к себе ничего не несет. Ну, надеемся, что декоративно, ну или, или же работающий. А, так, и есть второй комплект э, дисков на этой машине есть такие большие шины это стандартная резина и есть вот такие поменьше вот эта машина да, вот да, эта машина так, и пересядем я думаю в, в, во вторую машину ну это то же самое тот же шноркель и только диски немного другие вторая резина у, у нас идет у вас Will spawn вот такие вот диски ну то есть Отважек. Есть полный привод, есть дифференциал. Пожалуй, поеду я на более такой подготовленной машине и будем ее тестировать. В этой машине вмещается 800 литров топлива, и она может получить 800 урона максимум. А, так, ну и проверим сейчас э, подвесочка. Подвеска что-то наша машина как то не хочет. Ладно, переедем на вот это. Так, ну анимировано она очень слабо. А, так, также э, намокание колес присутствует. Дальше едем на намокание всего кузова, Если вы заметили, то э, Видео вчера не было про биение drive а все потому что э, опять тоже не было видео. Ну сейчас я расскажу все по порядку. Сначала мы проверим опасный уровень воды. Опасный уровень воды у нас настигает на э, чуть выше капота. Э, ну вроде бы неплохо намокает. Да, намокает достаточно хорошо. Ну, правда, вот немножечко совсем э, вот такие пробелы. Но я думаю, это не страшно. Так, э, диски пачкаются... Ну, шины пачкаются. Диски не знаем. Давайте покатаемся, узнаем это больше. Э, кажется, или диски не пачкаются. Ну... Мне пачкаются Извиняюсь. так ну машина тоже э, пачкается вот на кузове есть небольшие такие загрязнения вроде бы неплохие текстурки а, так а теперь у нас идет подъем а, так сейчас немного заедут более правильный оруду на этой машине вроде бы пока что нету я надеюсь эта машина еще будет дорабатываться ну, и я думаю какие-то антоны для перевоза леса и открытия гаража изобретут. Так, теперь у нас ручник. Неплохой ручник. Мне ну, более такой. Ну, лучше, чем на прошлой неделе было вроде. Бы. Так, теперь включаем ночь. У нас горят постоянно задние годовые огни. Ну, габариты. И по бокам вроде бы ничего не горит спереди. Так, включаем H. Загораются фары. Да, загораются только фары. Теперь за э, стопы есть и задний ход непонятно откуда он светит. Сейчас я буду прийти. Как вы видите, он есть, но понятно. Ладно, давайте включать день, выключать совет и едем на испытание скорости. Скорость для того, чтобы измерить, более точно. Я сейчас назад, ну отъеду немного и остановлю. Кстати, уже выдавало вроде бы двадцать минут в час. Мы это еще проверим. Поехали. так уже 40 уже 50 километров в час 51 54 55 50 55 километров в час максимально на э, автомате вот такие вот у нас повреждения затем нет вот такие вот повреждения так, пополнить. И поехали, сейчас проверим на повышенной передаче. Может ли эта машина чего-то лучше добиться? А, проверять мы будем уже на второй полосе по дороге к вашему месту для дюшки. Так, попробуем тронуться сразу с повышенной. Так, нам тронуться с повышенной сразу же. Так, немного разгонимся и поехали. Так, на повышенной. Ну, пока что у нас 19 было километров в час максимально на 19 только что было. Да, 19. Надо было как-то побэспировать за них а, Так. Ну а на первом вообще еле-еле едет. Вот 10 км в час максимум там было. Так, ладно. Он набирает достаточно бегленько на автомате. Я думаю, вам не составит труда покататься на автомате. Ну, я сейчас, наверное, немного расскажу, что было, и проедемся немного дальше. Проверим вес машины, там, загрязнение, было. и на этом будем заканчивать. Так, ну, видео в пятницу не вышло, чисто по моей вине там я переустанавливал программу и немного неправильно ее настроил и видео просто не записывалось ну я старался сделать видео но жаль там одну точку всего лишь успел открыть мы много не потеряли но правда эпика было много hd-машины жаль а теперь что было насчет понедельника? В понедельник, ну вы знаете, я пошел на учебу, но не в этом дело. Дело в том, что в понедельник я уже начал разрабатывать свой свою 3D модель машины, ну, чтобы сделать свой мод для обзора карт, которые делаются игроками, так как осталось две точки на карте Вулкана, а Вулкана это последняя карта. Ну и я думаю, что э, неплохо было бы сделать себе машину, так как я делаю карты, и машины бы неплохо было бы научиться делать. Если же мне понравится, и это будет легко для меня, я попытаюсь записать обзор, ну то есть не обзор, а ну, примерно то же самое, что по редактору, но обучение в 3D Max и работа с ним. А, так. Машинку я покажу, ну если она у нас, то есть а, я покажу уже чуть-чуть позже, а, это будет, ну, наверное, недели две или неделю. Смотря с какими темпами буду разрабатывать ее. Карта. Карта выйдет на сайте stmod. И может быть будет Яндекс. Я не знаю. Так. И что-то еще можно было бы сказать. Так. Естественно, первыми увидят мою карту и мой мод тех кто подписан на мой канал также если кто смотрит меня в группе спинта то наверно вы первыми и увидите мои моды мои карты ну и скачать вам сегодня будет там и по типа ссылочки написание все а, да машина которую я разрабатываю она будет э, э, моя чисто моя ни у кого такой не будет э, поэтому э, поэтому на ней я буду проводить все обзоры ну и на этом я наверное, буду заканчивать Спасибо всем, что смотрели этот выпуск. С вами был как всегда Гарфилд. Не забывайте переходить по ссылочкам в описании под видео. Там будут очень классные каналы. Канал Джина, канал, мой второй канал. Можете посмотреть, может понравится. Ну а на этом все. Всем пока.